Сегодня с вами Ульяна Леснова и со мной еще мой брат Ярослав. Всем привет! И сегодня, ребят, мы поиграем в страшный хоррор под названием «Метель». Итак, давайте начнем. Так, кого мы с вами будем спасать? Давайте, наверное, Алан. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. В общем, ребят, это очень странно. Мы теперь тоже очнулись в клетке, в этой металлической, как и тот чувак, который говорил, что типа за ним кто-то гонится. Типа Наверное, есть этот чувак. Да, типа какого-то маньяка, а может быть нет. Собака за окном лает. Да, и мы слышим какие-то шаги, скрип снега. Смотрите, это что, отмычка? Так, мы можем как-то открыть клетку? Да. Заперто. Так, давайте попробуем отмычкой. Сегодня мы попробуем осмотреть эту игру. Нужно выбираться отсюда. Да, поскорее бы. Так, сейчас мы будем все тут осматривать. В следующей серии постараемся пройти. Так, за окном метель. Можно даже сказать вьюга. Так, давайте смотреть. Смотрим. Это заперто. Так, это что? Это шкафчик. Смотрите, а тут у нас... Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной вход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль — это север, запад, восток, юг. Ребят, в общем, это, видимо, Макс. Он тоже тут был до меня еще, и он тоже пытался выбраться. Это было очень сложно. И не знаю, выбрался он или нет, но нам точно нужно как-то выбраться отсюда. Сам маньяк, я вообще не знаю где, я слышала только шаги за окном. И до сих пор, кстати, слышу. И не знаю где, чего вообще. Давайте посмотрим, что в шкафу. Смотрите, я нашла болторез. А зачем нам болторез? Вопрос, зачем болторез? Ладно, можно для чего-то он будет нужен. И теперь я не понимаю. Дверь с электрическим замком. А это что? Электричество? Так, нет электричества. Стоп, я же включила. Странно. Панель управления включена. Ну так, все правильно. Подожди, к этой панели управления идет какой-то провод. Да. И стоп, подождите-ка, давайте еще раз попробуем. Смотрите-ка. Тут у нас ток в нашей клетке, а если кто-то нажмет на него, то получается маньяк может нажать сюда и нас долбанет током. Ну, понятно. Так, ладно, смотрите, календарь, 2013 год. Это было давно. За ним какая-то палка, только нам ее никак. Так, рукоятка, прибитая гвоздями или чем-то. У нас же есть вот этот гвоздодер или что-то. Болторез. Он не подходит. Ладно, давайте повесим календарь обратно. Его можно вообще как-то повесить? Надо проверить. Да, можно. Я слышу шаги, но к нам никто не приходит. Может, надо как-то нашуметь. Давайте проверим. Я вообще хочу посмотреть на этого
Человечича. Человечича. Что? Так. Смотрите, я уронила что-то. И записка. Так. Пожарный шкаф. Ключ за стеклом. Огнетушитель. При пожаре нужно разбить стекло. Откройте шкаф ключом. Нужно... Стоп. А вот здесь... Точно, здесь ключ. Ключ за стеклом. Может, его чем-то нужно как-то разбабахать, но у нас есть только две вещи, и они обе не подходят. Это я точно знаю. Обыщи всю комнату. Смотрите, я нашла молоток. Нет, нет. Какого черта? Ребята, я кого-то услышала. Так. Я кого-то услышала. Нужно поскорее вернуться в клетку. Быстрее. Ребята, что это было? Мы, наверное, током ударились. Мы ударились током, мы забыли выключить. Я нажала электричество. Так. Хорошо, давайте дальше. Так, мы уже знаем, что делать. И теперь нужно всегда выключать это электричество. Нужно выбираться отсюда. Ну, это понятно. Так, в общем, где молоток? Мы его видели вот здесь. Он, видимо, уже в другом месте. Давайте искать молоток. Он может быть тупо вообще везде, то есть в шкафу может быть. А нет, там болторез. А теперь тут часть кирки. Кстати, вот здесь, видимо, нужно собрать кирку. Давайте поставим первую часть. А, нет, пока нельзя, да, ставить? Пока мы вторую часть не нашли. Ладно, давайте искать дальше. Так, календарь, ну это понятно. Так. Какой-то ящик. Да, вот этот ящик меня больше всего смущает. Вообще, для чего, как он? Чем его можно открыть? Ящик с замком. Ящик с замком. Может, киркой как-то? Нет, не получится. Ладно, давайте попробуем найти молоток. Только я не знаю, где он. Вообще понятия не имею. О, вот, коробочки. Так, сразу разбиваем. Сейчас этот чел сюда придет. Электричество вырубилось. Все, А отлично. что будет, если не закроешь шкафчик или что-то сделаешь? Вдруг он это заметит. Интересно, что будет? Не знаю. Если он вернется сюда, то он заметит, что это все пооткрывало, хотя я должна была сидеть в клетке. Ладно, я постараюсь по-хорошему все делать. И постараюсь все закрывать. Так, Твою же мать! Что это за я шум? успела взять ключ. Видимо, он сейчас сюда припрется. Так, ладно. Мы вылезли Главное, из чтобы он не клетки. заметил, что я вылезал из клетки. Да, все вроде бы сделано. Главное, чтобы он не заметил. Так, идут секунды. Он уже через 10 секунд вернется. Так, да. Ну где-то. Смотрите, секунды просто исчезли. Видимо, он сейчас придет. Кто-то открывает дверь. Смотрите! Нифига себе! Какой Так, молодец. погоди-ка. Что-то здесь не так. Что здесь не так? Все так. Видимо, Вот показалось. именно, тебе показалось. Давай, иди. Ну, показалось тут все. Ладно, давайте дальше что-то смотреть. Мы нашли ключ. Уже какая-то что-то. Уже что-то. Давайте попробуем этим ключом что-то. Дверь, наверное, это открыть. Нет, она под Может, электричеством. ящик надо этим ключом открыть? Давайте попробуем. Да. И вправду, у нас тут изолента и какая-то пилка по металлу. Давайте проверим, что можно... А, кстати, я тут видела вот эту штуковину, разъем какой-то. Провод, который сломан. Все, мы его заклеили. Теперь вроде бы должно быть нормально все проходить. Теперь работает вот эта штука, наверное. Давайте проверим. Точно, смотрите, что случилось. Теперь нам нужно куда-то писать пароль, да? Давайте смотреть. Я вижу 5. Я уже нашла тут 1. 51, 97. Если неправильно, то мне кажется, что тут должно происходить. Нам нужно успеть все выключить. Нужно выключить вот электричество и вот все, закрыть клетку. Давайте пишем 51, 97. Так, 51, 97. Должно быть все правильно, наверное. Нет. Пропустить выход. Нет. Черт! Что это за шум? Ой. Нужно быстрее все выключать. Все. Вроде бы все сделала. Надеюсь, все правильно. Я не знаю, какой пароль. Какой может быть пароль, если вроде бы все правильно сделали. Он уже идет. Но мы вроде бы все правильно сделали. Надеюсь, нам ничего не будет. Ты ящик не закрыла. Фух, я забыла. Ребята, я прям отсюда его закрыла. А? Жесть. Погоди-ка. Так, все, давай, иди отсюда.
Что-то здесь не так. Все так, я все закрыла, даже ящик издалека, из клетки прямо. Видимо, показалось. Да, тебе кажется. Если бы я не сказала. Тебе все время кажется. А прикиньте, ребят, выйти из клетки, когда он уже пришел. Он нас поймает, будет скример, да. Давайте. Мне даже интересно проверить это. Кушетка какая-то странная. Я не знаю, что с этим паролем делать. Пишите в комментах. В общем, вот так вот у нас все получилось, можно сказать. Мы все тут осмотрели. Попробуй не закрыть ящик или что-то сделать. Что он сделает тебе? Давайте для прикола это И сделаем. вот тот ящик еще открой, который ты... Вот. Все, давай, беги сюда. И уже мы потом с вами. Включи это. Чтобы я стопудово заметил. И потом мы, ребят, в следующей серии пройдем эту игру. Черт. Все. Какого черта? Так, ребят, ждем. Я тут все пооткрывала, что он вообще со мной сделает. Сейчас орать, наверное, будет ругаться, да? Ругаться, что я уроки не выучила, да? Открывай. А? Так, погоди-ка. Шкаф не открывается. Что-то здесь не так. Конечно, не так. Открывай клетку. Не буду. Я подсмотрю, что... Думаешь, я не замечу открытый ящик? Конечно. И что ты делаешь? Еще и ржет. Короче, он меня ударил током, но мы очнулись, и все окей, да. Мы не проиграли. И теперь я хочу просто тупо попасться ему. Так. Ну что, иди сюда. Сейчас будет дзынь-дзынь паролик. Так. Стоп. Ну, я сделала. Блин. Вот всё. В смысле нет электричества? Вы чё? Типа шкаф. Я шкаф уже... нет, видимо, он опять закрылся. Так. Все. Ну давай, иди сюда. Все. Пишем. Вот, все. И входим. Черт. Какого черта? Не прячься в клетку, просто жди. Все. Я не буду прятаться в клетку. Я просто спрячусь вот сюда. Прикиньте, он меня не заметит, да? Хотя, знаете, лучше вот сюда. Все, здесь он меня точно не заметит. Смотрим. Ребят, мне как-то стрёмно. Ну ладно. Ага! Попался! Понятно. Он меня сразу же заметил. Вы проиграли. В общем, вот такая у нас, ребят, игрушечка. Такая немного стрёмненькая, страшненькая. В общем, ребят, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, кому понравилось это видео. И в следующей серии мы постараемся пройти эту игру метели. Ну и всем пока-пока!